Салам алейкум, 21 число сегодня у нас, июля 23 года. Я ошибся вчера, назвав 21 число, на самом деле было 20. Как вы понимаете, сегодня я опять на складе. Это можно видеть по моему заднему фону. Здесь я примерно 6 часов, сейчас первый час, там 12:10, по-моему, около того. Что могу сказать? Сегодня я упаковал тоже немало достаточно. Вот, ну это со вчерашнего дня, сколько вы помните. Ну, в общем, по-моему, по 20:51, 25:2, 25:3. Ну, что-то такого, около того. Я, конечно, рассчитывал на по 52:3. Оказалось сложнее. То есть я здесь 6 часов ориентировочно, может быть, там 6:30. Ну, с 7 я, по-моему, начал прям, сел за работу. В общем, ну, можете посчитать, это получается 19:24. 5 часов. Я здесь сидел в согнутом положении, как всегда, не очень удобно, упаковывал. Да, скорость. Сегодня я улучшил упаковку, так как купил полиэтилен за счет полиэтиленовых пакетов. Эти полиэтиленовые пакеты я засовываю сначала в них, а потом уже в курьерский пакет. Так получается намного быстрее, потому что глина не застревает в курьерском пакете. Это очень ускорило процесс, это улучшило саму работу. Вот. Завтра повезем мы, в общем, отгружать на Екатеринбург первую часть. Около, наверное, здесь 300 килограмм получится, плюс-минус. Это 150, 250, да, ровно 300 килограмм, по сути, должно получиться. Отвезем здесь на ФБО, чтобы она уже продавалась, начинать ее продвигать, начинать ее выводить в топ. После этого оставшуюся часть, скорее всего, то есть 500 килограмм, повезем на кроссдокинг. Это будет отправка уже в Москву, уже на раскачанной, соответственно, карточке, которая здесь в Екатеринбурге наберет оборот. А здесь те 500 должны быстро уйти, и то есть сразу заказываем новую. Я планирую это сделать так, как это получится, пока непонятно. В общем, сижу здесь упаковываю, это не очень просто на самом деле, это нужно будет нанимать в любом случае сотрудников, потом посчитаем юнит-экономику, посчитаем вообще целесообразность, релевантность, окупаемость. В общем, все это нужно будет рассчитать, но уже по готовому примеру объема, то есть который сейчас уже в любом случае будет у нас загружен на Озон. В дальнейшем посмотрим, как это будет реализовано. Что я могу еще рассказать? Бычья шея такая на самом деле, ничего так вот тоже, да? Ну, по утрам зарядку делаете, то же самое будет. Ну вот такие вот у меня, в принципе, новости за сегодня. И до 6 часов я чем занимался, как всегда, обычными расчетами, то есть планированием своих действий. Рассчитали, посмотрели там по трафаретам, немножко по баночке разобрались. Заказал я там с упаковки, разбирался тоже. В общем, ну, подготавливался вообще, в принципе, к отгрузкам, потому что завтра предстоит тяжелая отгрузка, 300 килограмм, это не маленький вес, как вы можете видеть. Ну, то есть это солидно все равно достаточно. Да, это не тонна, которую мы уже разгружали, но это тоже немало. Нужно будет обклеить их все, промаркировать, после этого поднять до машины, после машины это загрузить в машину, потом машины довести до разобраться с машиной, потянет одна, нужно две, это как вообще нужно будет сделать, палета, потому что мы решаем первый раз отгружать уже на палете, не имеет смысла это все по коробкам раскидывать, как вы понимаете, это будет больше 20, наверное, да каких будет, наверное, 40 коробок, дофига будет, ну нафиг это надо, надо либо их покупать, либо обкрадывать КБ, или вообще все КБ близлежащие, ну в общем вы понимаете, в чем суть, в чем соль. Здесь не все так просто, завтра попробуем, посмотрим, подготовимся, потому что будет кроссдокинг уже намного сложнее, ну не намного, примерно то же самое в принципе и будет, но уже большего веса и больше ответственностью, так как здесь мы еще можем контролировать екатеринбургские отгрузки, потому что близко, да, если мы начнем отправлять в Москву, то там нашего контроля уже никакого не будет. Так что, опять же, немножко загрузил вас. Ну, суть в том, что все четко. Сегодня на складе отработал вечернюю смену днем. В офисе дома отработал. Все идет только вперед, все отлично.
чувствую себя хорошо достаточно. Ну, естественно, болит спина, потому что неудобное положение, не так ничего я не придумал. Со вчерашнего дня немножко здесь на складе сделал перестановку. То есть я сидел вот здесь вот все это грузил. Сейчас еще там освободился. Ну, немножко хотя бы освобождается место вот здесь. Не знаю, со вчерашнего дня, помните, нет, как это выглядело. Я немножко здесь вообще прибрался, чтобы было комфортно. Завтра вывозите, чтобы это было комфортно в принципе. Здесь находиться, чтобы не совсем в мусоре каком-то или в песке, в глине. Вот. Ну и в целом вообще все хорошо, все отлично. Погода сегодня изменчивая. Ну, приехал сюда на самокате, сейчас на такси поеду уже, по-любому холодно. И нафиг. Ну, может, если тепло, конечно, проедусь, но я сомневаюсь. Холодновато. Вот. Ладно, в общем, пойду я домой уже спать. Завтра тоже тяжелый день. Спасибо, что посмотрели. Всем пока. Тяжело дышится что-то сейчас. Ноутбук